вот с этими спонсорами. У него вот этот бал дебютантов в этнографическом музее ежегодный. А, в этнографическом он делает. Вот мы тоже, мы сейчас хотим просмотреть площадку именно этнографического музея. Но то, что ты сказала сейчас с Мещерской, вот это вот было бы... Сейчас я тебе «Газпром» скину, это прекрасная альтернатива. Сейчас Спасибо большое. Да, потому что дальше мы как раз поедем либо Дубай, либо Бразилия. То есть, и я сейчас со всеми китайскими спонсорами как раз связана с авто и плюс с культурным центром. То есть вот такое вот. С этим, с китайским культурным центром? Да, с китайским. С кем? С Чинджиганом, что ли? Нет, не Чинджиган, это девушка. Не знаю, какой центр. Это знаешь где? Помнишь, на Олиговке было метро, что ли? Метро, Да. И вот это она возглавляет, она все это сделала, и мы с ней как раз... То есть... Ну, я тебе расскажу историю. Значит, все это возглавляет вот этот Чинджиган, он председатель